У тебя была мотивация, вот что-то будет бегало. Во-первых, интересно испытать себя на слабо. Из-за того, что моя семья настолько меня может хорошо поддерживать да, во всем и дать мне все, все блага, которые я хочу, это меня и вдохновляет само что-то делать, чтобы доказать себе и им, что я могу сама это сделать без их помощи. Мне еще далеко. До уровня моих родителей. Есть к чему расти, еще очень, очень многому учиться. Но уже за эти полтора года я вижу прогресс. Я ни разу никогда не попросила у них денег. И я сама их привезла в Дубай за свой счет на 10 дней в четырехзвездочном отеле. А и... дедушку еще. За... да это был Новый год, это была их годовщина родители, брата, с перелетом, с проживанием, со всем. Я никогда бы подумать об этом не могла. Я могла мечтать только о пяти тысячах гривен зарплаты в Украине. Жить где-то далеко, снимать какую-то квартиру, комнату за там, 2000 гривен. Я не знаю, я не могла даже представить себе о том, что однажды я приеду в Украину и буду думать, а хватит ли мне 200 долларов на неделю. И потом удивиться, когда я увижу, сколько мне дали в эксченже денег и как я могу mm -hmm. вообще их, их потратить. Я подумала, боже, какая я, трек, какая я тут оказывается, мажорка. Я с... Люди получают 100 долларов зарплату среднюю, да? У меня подружка с высшим образованием в банке работает. 100-200 долларов в месяц получают. А я себе рассуждаю, хватит ли мне 200 долларов на неделю. Приехала из Как, как, как бы я вообще? Я никогда раньше не по-скромному, по-скромному. Хватило как на неделю, хватило.